Подожди, поняла? Шарики вкусные? Что? Шарики вкусные? Угощения сладкие? Сладкие? Я не люблю, когда меня снимают. Вы все не раздавайте. Все не раздавайте, потом поделимся. Вкусно? Здоровья!
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hey! Hello! Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Jai Jai Gaura, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jai Gaura Premanande. У вас с Харинамой уже лет 20 мы проводим эту Харинаму, и вы хорошо поддерживаете нас, вдохновляете. Многие спрашивают, что вы поете такое непонятное, не на русском языке. Вот. Это язык, самый первый язык на земле, который был, это санскрит. Тогда еще не было ни английского, ни русского, ни украинского, ни белорусского, ни армянского, ни грузинского. Не было языков, ни японского. Был только санскрит. Этот язык назывался язык богов. И вот мы поем на этом первом языке на земле, который был, великую Маха-мантру. Это Маха-мантра. Это великая песня, молитва Господу Богу. У Господа Бога миллион имен. Миллион имен. И каждому из нас, людей, родители нарекают каким-то именем. Но это все имена Бога. Поскольку каждое имя, оно подразумевает определенные качества. И когда дают человеку какое-то имя,
Родители хотят, чтобы ребенок был достоин этим качеством. Поэтому у Кришны, у Верховной Личности Бога есть изначальные имена. Это Кришна, Рама. Как они переводятся? Кришна – это имя, которое подразумевает тот, который всех привлекает. Иначе, если бы Бог не привлекал всех, Он не был бы Богом. Рама – это всерадующий, то есть Бог, Он должен быть всерадующим. Харе – это Его внутренняя духовная энергия. И когда мы поем эту молитву, мы обращаемся к Господу Богу. И переводится эта молитва так, как «О, энергия Господа! О Господь, прими нас, как преданных Тебе!» И мы призываем всех воспевать эти святые имена Господа, воспевать эту маха-мантру, или же воспевать вообще святые имена на своем родном языке. Это все равно. Поэтому удачи вам всем. Спасибо большое, что вы нас поддерживаете. Харе Кришна! Ваши впечатления, Маларас Прабху? У меня нет впечатлений, у меня глубокие переживания, счастья, радости. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Krishna Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,